Внешнеэкономический вектор должен определяться на референдуме, как единственном механизме прямой демократии, чтобы люди могли управлять сами своим государством. И сегодня можно сказать смело, что если бы референдум все-таки состоялся, вне зависимости от его результатов, то я убежден, что события, вот те, которые были в ноябре, в декабре в Киеве, их просто-напросто не было бы. Это еще раз утверждает на то, что мы занимали единственную правильную позицию по работе с населением, и идея референдума, она была абсолютно верной. Я хочу сказать, что на 2014 год нами запланирован еще один референдум. Мы надеемся на то, что все-таки его удастся провести в соответствии с законом о референдуме. Это будет вопрос об отмене пенсионной реформы. Потому что мы понимаем, я об этом сказал уже, что Верховная Рада Украины, как выразитель интересов крупного бизнеса, к сожалению, не собирается отменять законопроект о введении пенсионной реформы. Во время проведения референдума и подготовки к нему, и сбора подписей, а мы собрали по Днепропетровской области четко в соответствии с законом за 40 дней 435 тысяч подписей. И можем сказать смело, что в сборе этих подписей принимали участие как те, кто является сторонниками интеграции в Европейский Союз, так и те, кто является сторонниками интеграции с Россией, Белоруссией и Казахстаном. И все они заявляли в унисон, наши избиратели, что мы не хотим, чтобы за нас этот вопрос решала или власть, или оппозиция. Мы хотим высказаться сами.